Добрый вечер! Добрый вечер у камина. Я думал, надо было тут костер зажечь, так, чтобы было это все тепло и уютно и приятно. Но я смотрю, ваши глаза радостные, улыбки сияют, и очень тепло и уютно на нашем таком мероприятии в зимний вечер. Хорошо, что в этом году морозов нет, правда же? Ну и наша такая встреча, она согревает наши сердца. Зимний вечер у камина, так мы назвали наш концерт. В нашем концерте сегодня будут, такая интересная, целая связь поколений, вы знаете. Будут и маленькие ребятишки, ученики детской школы искусств номер 14 города Кемерово, и постарше ребята, а еще будут преподаватели здесь. Оказывается, у нас преподаватели, выпускники нашего музыкального колледжа. И я буду им поаплодировал, что они работают теперь в Души 14. Очень приятно такую связь поколений видеть. Сегодня выступят на сцене ученики детской школы искусств номер 14 города Кемерово, классы преподавателей Алены Станиславовны Ширинской, Марии Юрьевны Межевич, Владислава Евгеньевича Белика, концертмейстеры Анастасия Евгеньевна Филоненко, Ольга Владимировна Богданова, Елена Константиновна Сидельникова. Поаплодируем! И, конечно, наши студенты специальности вокальное искусство Кузбасского музыкального колледжа. Классы преподавателей Тараненко Натальи Николаевны, Максименко Юрия Юрьевича, Повага Алены Игоревны, концертмейстер Жижна Елена Сергеевна. Вы знаете, такая интересная штука получается. У нас половина колледжа скосила болезнь. Я не знаю, как у вас, а они как-то все разом заболели. Поэтому сегодня у нас состав будет как: вставайте, кто еще остался, нам лишь день простоять, до ночи продержаться. Но девчонки всегда готовы, и мы всегда готовы, как преподаватели. Будем проводить это удивительное мероприятие. Сегодня откроет наше мероприятие, наверное, самый большой талант в самом маленьком нашем участнике концерта. Игнатьева Мария исполнит произведение на музыку Гурилева, слова Полежаева «Сарафанчик». Встречайте! Здорово, правда? Так живенько Маша спела этот сарафанчик. Следующий номер нашей программы — это польская народная песня «Висла». Очень протяжная, такая, как раз прям сразу хочется на рыбалку сходить. Видеть, как река течет, жалко, что зимой она замерзла. Итак,
Ольга Праслова, польская народная песня «Висла». Встречайте! Так интересно смотреть, когда они растут, не только в росте, но еще и в мастерстве. И я очень как-то рад видеть Олю. Оля у меня когда-то занималась, и так выросла, и так поет красиво. Здорово. Следующее произведение это Чайковской на слова Плещеева «Мой садик». А исполнит это произведение Мария Симакова. Встречайте!
концерт-то когда? Какое сегодня число? 29. А вышли они на учебу где-то там в районе 13-го. Это уже новая программа, они наизусть поют. Ну как? Какие? Пропагируют. И мы же у камина, поэтому простим, Маша. Хорошо она спела, давайте поаплодируем. Итак, следующее произведение, оно посвящено такой влюбленности, когда человек понимает, что он влюбился, но еще не осознает, что это за чувство. И это вторая песня Глаши, написал это произведение Тихон Хренников на слова Гусева из кинофильма «Свинарка и пастух». А исполнит это произведение Захра Алиева. Ой, стоп, теперь я ошибаться начал. Возвращаемся назад. Выключите камеру заново. Следующее произведение не то. Это Гендель, ария Ариадны из оперы «Юстиниан». Я расскажу немножко смысл, что происходит. Эту женщину похитили, какие-то нехорошие люди похитили. И они ее готовят к тому, чтобы казнить, если не придет ее муж, и они тогда обменяют ее на него. Потому что он там какой-то был там, то ли революционер, то ли из враждебного лагеря был. И эта жена готова была умереть за своего мужа, и она пишет послание своему мужу, как она скучает по нему, но впереди этот злой рок, и она с гордостью принимает то, что уготовила ей судьба, и она будет всегда верна своему мужу. Конец там хороший, муж пришел, освободил ее, всех победил, в общем, все стало хорошо. Но вот сейчас-то она еще не знает. Итак, ария Ариадны из оперы «Юстиниан» Генделя исполняет Любовь Кобылинская. Встречайте! Gloria
Тихон Хренников, но слова Гусева. Вторая песня Глаши из кинофильма «Свинарка и пастух» исполняет Захра Алиева. Встречайте. Радость безумная, грусть непонятная, миг невозможного, счастья миг. Это слова из прекрасного стихотворения Бальмонта «Ландышевицкий». Ипполит Иванов на эти слова положил музыку, а Мария Симакова исполнит этот романс. Встречайте! Колыбельная, непростая, колыбельная Волховы. И это колыбельная из оперы Садко, это сказочная колыбельная. У вас никаких шансов нет. Сейчас всеми чарами вас
усыпят. И исполнит это произведение Любовь Козыринская. Встречайте. Сейчас волшебная музыка закончится. Следующее произведение тоже римского Корсакова. И написал слова к этому романсу Толстой «Не ветер вея с высоты». Удивительное произведение, которое раскрывает объятия чарующим чувством, какому-то вдохновению и ожидает весны. Исполнит это произведение Захра Алиева. Yeah.
погоне за счастьем пускался в какие-то дальние страны, или, может быть, на природу ходил. Все мы ищем вот этого ощущения, когда же, может быть здесь, может быть здесь. Тут заходит она. Произведение, музыка Аренского, слова Щепкина и Куперник, «Счастье» исполняет Кречетов Тимофей. Встречайте! Запомните, это один из последних разов, когда его голос звучал так высоко-высоко. Скоро у него станет мужской голос. Красиво было, правда? Аплодируем мне все эти. Ну что ж, следующее произведение такое, с подвывертом. Написал его Дэйв, называется оно «Кукла». А исполнит это произведение Кухтина Милана. Встречайте. Среди игрушек я стою одна, мимо голубых глазами между. Смотрю я на прохожих свысока. Нет куколки милей меня, и я всегда так весела. А в доме говорю мама, киваю головой туда-сюда. Улыбку всегда я свою, я смеюсь и весело всегда. Все мишки, все петрушки,
произведение, оно нас отправляет в наши широты российские, в поля. И вот представьте, вы идете по полю, ну, допустим, на работу. Никто сейчас в поле на работу, конечно, не ходит. И видите парня, он грустит сидит. Ну что ты грустишь, а у вас компания веселая. А парень грустит. И у него есть причины очень серьезные. Хотели поднять ему настроение, но он высказался, и все сказали: не шуми ты, Рош, дайте парню чуть-чуть отгоревать о утраченном. И следующее произведение написал Александр Гурилев на слова Кольцова: «Не шуми ты, Рош». А исполнит дуэт Любовь Кубылинская и Анастасия Вречь. Встречайте! Действительно согревает, и удивительно такое какое-то настроение, поднимающееся куда-то в небеса. Следующее произведение написал римский Корсаков. Это на слова Байрона «Песни Зулейхи», о том, как соловей влюбился в розу. Ну а роза вот, ну она же цветок, и ожидание его. Мария Симакова исполнит это произведение. «Песни Зулейхи». Встречайте. Песни
Теперь движение в зале. Ребятишки пошли заряжаться. Не думайте, что они домой пошли. Они готовятся к выступлению. Следующее произведение переносит нас куда-то в скандинавские страны. И представьте девушку, которая тоже одна, и о чем-то своем напевает. В думу ее проникнуть невозможно, но они грустные тоже, но красивые. Герульф. Слова Бьернсона. Песня «Сюннюре». Исполняет Любовь Кобылинская. Встречайте. немножечко нам так это взбодриться. И чтобы нас взбодрить, нужно всех ребят позвать сюда. Я приглашаю вокальный ансамбль на сцену. Выходите. А я пока объявлю их номер. Музыка Минкова, слова Иванова, «Старый рояль». Исполняет вокальный ансамбль. Дирижер Владислав Евгеньевич Белик. Он ветер жив над странами.
Теперь еще так. Будем ждать продолжения. Мы, продолжая веселую традицию, послушаем произведение из кинофильма «Веселые ребята». Это песня Анюты Исаака Дунаевского. Исполнит ее Захра Алиева. Эрнесто де Куртис, слова Доминика Фурно. «Ти voglio tanto bene». Это означает «я люблю тебя больше всего на свете». Tua
Симакова. Сестра Алиева. Любовь Кабелинская. Анастасия Грич. Наши ребятишки Мария Игнатьева. Оля Краслова. Дима, поддержим своим советом хорошо. Пушкина Милана. Речитов Тимофей. И, конечно, я бы хотел, чтобы мы поаплодировали особенно нашим преподавателям-концертмейстерам Алене Станиславовне Ширинской, Марии Юрьевне Межевич, Владиславу Евгеньевичу Белику, концертмейстерам нашим Анастасии Евгеньевне Филоненко, Ольге Владимировне Богдановой, Елене Константиновне Сидельниковой, ну, преподавателям наших студентов это Тараненко Наталье Николаевне, Галарге Алене Игоревне, нашему концертмейстеру Жижиной Елене Сергеевне. Провел этот вечер я, Максименко Игорь Юрьевич. А еще, если за кулисами вокальный ансамбль есть, выходите сюда и поаплодируем вокальному ансамблю, их много. Художественные руководители, дирижанты, десантники, и здесь. Давайте вперед. Выходите сюда вперед. Да-да-да, как вы? Да, отлично, да, все с собой. с разными учреждениями культуры нашего города. И сегодня мы благодарим дорогих гостей, я не побоюсь этого слова, из Кузбасского музыкального колледжа и за возможность совместного творчества в рамках прекрасного концерта. Давайте еще раз подарим бурные аплодисменты. Да не то, что не первый, у нас это традиция. Да, это Каждый традиция. год мы проводим. Каждый год И зимой. уже, наверное, 3-4 года это точно. Замечательно. Я думаю, мы продолжим эту Очень традицию. Да. Конечно, хочется поблагодарить официально от администрации школы, вручить благодарственные письма нашим дорогим гостям. Ваши бурные аплодисменты. Студентов колледжа Алиеву Захру. Анастасию. Кобылинскую Любовь. Симакову Марию. Огромное спасибо прекрасному преподавателю, вокалисту, нашему ведущему, Максименко Юрию Юрьевичу. От меня лично, как от концертмейстера, огромная благодарность прекрасной Елене Сергеевне, концертмейстеру. Пожалуйста, передайте благодарственные письма преподавателю, которого сегодня нет. Спасибо огромное. Двери нашей школы всегда открыты, всегда рады сотворчеству. Взаимно. Спасибо. С удовольствием. Сфотаемся. Конечно. До новых встреч! Спасибо.